Comme ça. Oui, c'est bien, c'est bien. J'ai compris. Осень. Я дал разъехаться домашним, все близкие давно в разброде, и одиночеством всегдашним полно все в сердце и природе. И вот я здесь с тобой в сторожке, в лесу безлюдной и пустынной, как в песне стежки и дорожки позаросли наполовину. Теперь на нас одних с печалью глядят бревенчатые стены. Мы брать преград не обещали. Мы будем гибнуть откровенно. Мы сядем в час и встанем в третьем. Я с книгою, ты с вышиванием. И на рассвете не заметим, как целоваться перестанем. Еще пышнее и бесшабашней шумите, осыпайтесь листья, и чашу горечи вчерашней сегодняшней тоской превысьте. Привязанность, влечение, прелесть, рассеемся в сентябрьском шуме, заройся вся в осенний шелест, замри или ополоуми. Ты также сбрасываешь платье, как роща сбрасывает листья, когда ты падаешь в объятия в халате с шелковой кистью. Ты благо гибельного шага, когда житье тошней недуга, а корень красоты — отвага. И это тянет нас друг к другу. Thank you.
Ты значил все в моей судьбе. Потом пришла война, разруха, и долго-долго о тебе ни слуху не было, ни духу. И через много-много лет твой голос вновь меня встревожил. Всю ночь читал я твой завет, и как от обморока ожил. Мне к людям хочется, в толпу, в их утреннее оживление. Я все готов разнесть в щепу и всех поставить на колени. И я по лестнице бегу, как будто выхожу впервые на эти улицы в снегу и вымершие мостовые. Везде встают огни, уют, пьют чай, торопятся к трамваям. В течение нескольких минут вид города не узнаваем. В воротах вьюга вяжет сеть из густо падающих хлопьев, и чтобы вовремя поспеть, все мчатся, не доев, не допив. Я чувствую за них, за всех, как будто побывал в их шкуре. Я таю сам, как тает снег, я сам, как утро, брови хмурю. Со мною люди без имен, деревья, дети, домоседы, я ими всеми побежден. И только в том моя победа. Зимняя ночь. Мело, мело по всей земле, во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Как летом роем мошкара летит на пламя, слетелись хлопья со двора к оконной раме. Метель лепила на стекле кружки и стрелы. Свеча горела на столе, свеча горела. На озаренный потолок ложились тени, скрещенья рук, скрещенья ног, судьбы, скрещенья. И падали два башмачка со стуком на пол. И воск слезами с ночника на платье капал. И все терялось в снежной мгле, седой и белый. Свеча горела на столе, свеча горела. На свечку дуло из угла, и жар соблазна вздымал, как ангел, два крыла. Крестообразно. Мело весь месяц в феврале, и то и дело, свеча горела на столе, свеча горела.
ветер. Я кончился, а ты жива. И ветер, жалуясь и плача, раскачивает лес и дачу. Не каждую сосну отдельно, а полностью все дерева, со всею далью беспредельной, как парусников кузова на глади бухты корабельной. И это не из удальства или из ярости бесцельной, а чтоб в тоске найти слова тебе для песни колыбельной.